Рада приветствовать вас на канале Гудзик DIY. Меня зовут Катя, и это видео я снимаю в рамках проекта «Хоровод ремесленников», где мы с другими DIY каналами объединяемся и создаем каждый свою работу на заданную тему. Сегодняшняя тема – елочная игрушка. Я буду делать ее в виде смешного забавного пингвина. Ну а по окончании моего мастер-класса я покажу вам фото работ других участников, так что обязательно смотрите видео до конца. Основу игрушки я буду делать из маленького воздушного шарика. С помощью клея ПВА оклеиваю его салфетками. Лучше выбрать однотонные салфетки без рисунка, чтобы он не просвечивался под тонким слоем краски. Можно взять круглую пенопластовую заготовку, но тогда ваша игрушка не будет светиться. Я нанесла где-то 7-8 слоев с промежуточной просушкой. Прорезаю внизу отверстие по диаметру электронной свечки. И приклеиваю голову из фольги. Ее сделала с небольшой выемкой, чтобы она более плотно прилегала. Кстати, таким образом можно сделать не только пингвина, но и еще, например, снеговичка. Фольгу тоже оклеила салфетками. И после высыхания можно приступать к окрашиванию. Для удобства сделала разметку простым карандашом. Чтобы пингвинчик хорошо пропускал свет, мне нужна полупрозрачная краска. Для этого я обычную акриловую краску разбавляю лаком. Голову можно красить более плотным слоем. Крылышки можно сделать из любой массы для лепки, с которой вы привыкли работать. Ну или вырезать их из картона, фетра или фоамирана. Я делаю их из воздушного пластилина, он быстро сохнет и не утяжелит игрушку. К этой же краске я добавила немного песка. Можно взять шпаклевку для того, чтобы сделать фактурную краску. Тут мне не нужна прозрачность, поэтому я наношу в 2 слоя. У меня получаются объемные рукава. Черная краска при смешивании с лаком стала какого-то неприятного синюшного цвета. После высыхания, конечно, цвет немного поменялся, но все равно мне не нравится.
Из маленькой крышечки и кружочка тонкого картона делаю шляпку. Тоже оклеиваю салфетками и оставляю высыхать. На шарфике делаю фактурные полоски зубочисткой. Чтобы хоть немного убрать эту синеву, сухой кисточкой наношу темно-серую краску. К сожалению, не могу перекрыть этот цвет плотным слоем, иначе игрушка будет плохо пропускать свет. Для того, чтобы скрыть резьбу на крышке, покрываю всю шляпу самозатвердевающей массой, которую немного разбавила водой, чтобы она распределилась тонким слоем. Подчеркиваю фактуру более светлым оттенком, который наношу сухой кистью. Мне очень нравится сочетание красного и нежно-зеленого цвета. Так очень нарядно и по-новогоднему выглядит. Высохшую шляпу украшу в 2 слоя. Для клюва и лапок смешала желтый и оранжевый пластилин. Так как мой пингвинчик в винтажном стиле, и мне нужен более приглушенный, как будто выгоревший цвет. Шляпку украшаю тоненькой тесемкой. Она почти идеально совпадает по цвету с полосками на шарфе. Листики я тоже делала из воздушного пластилина с помощью молда. Можно вырезать их из фоамирана, фетра или бумаги. Шляпу и лапки приклеиваю на горячий клей. Важно хорошенько просушить детали, потому что горячий клей склеивает только сухие поверхности. Шляпу еще украшу ягодками из красного бисера. У меня были подходящие по цвету пайетки, и я решила, что можно их приклеить в качестве пуговок. Осталось только нарисовать глазки пингвинчику и по желанию покрыть его лаком.
Спасибо за просмотр. Поддержите, пожалуйста, меня лайком. Ну а мне уже не терпится посмотреть, что приготовили другие участники.